Друзі, якщо ви цілий рік обіцяли собі схуднути до літа, підкачатися та поліпшити зовнішній вигляд і не досягли потрібного результату, це не привід опускати руки. Так, дійсно, адже час ще є, і в нас є цікавий гість, який Розкаже, як це правильно зробити. І в гостях у нас фітнес-відеоблогер Ігор Войтенко. Доброго ранку, Ігор. Дякую, що ти завітав до нас. Я так переглянув кілька твоїх відео. Взагалі, скільки тебе підписників в YouTube? на даний момент 227 тисяч. Двісті двадцять 226 тисяч. Так, вони ростуть не, не подаємо по часам. <laughs> Ось і людям цікаво те, що ти робиш. Людям цікаві mm -hmm. твоя мотивація, твої ти цей посил і те, до чого ти їх мотивуєш. Тих мотивуєш до Поту, щоб займалися спортом, займалися фітнесом і гарно виглядали. І, взагалі, напевно, така життєва позиція досить правильна. А, та, аби, тому дякуємо тобі. Так, сьогодні хочемо поговорити на тему, яка хвилює зараз багатьох, тож скоро літо. Всі хочуть гарно виглядати. Ну, перше, мабуть, запитання буде таким: як визначити, чи дійсно треба худнути адже угу. всім жінкам здається, що вони занадто і всім треба худно, да, да, Як да. визначити запитати чоловіка? Мені здається. Це не підходить. Не підходить. Я думаю, в первую очередь тебе стоит подойти к зеркалу и просто посмотреть на себя, снять всю одежду, посмотреть на себя и сразу поймешь. Если ты видишь, что здесь висит, и ты просто недоволен, как ты выглядишь, mm -hmm. то здесь все понятно, накидываешь. Если ты доволен, то все хорошо, оставляешь. Если недоволен, то у тебя есть два пути. Либо ты, либо ты ничего не делаешь, и просто каждый день ходишь с недовольством собой, либо ты начинаешь работать все очень просто. Я сказал, на око. На свое око. Зеркало это лучший, лучший просто показатель. Если не задоволен собой, то нужно что-то С чего начинать? Все, я подавилась в зеркало, я поняла, что тут все и тут все, нужно пора работать. Так, с чего складывается процесс худения? С чего начинать? По сути, похудение и сушка, уменьшение подкожного жира можно разделить на четыре, у него есть четыре ножки, как у сола. И первые три это питание, сон и тренировки uh -huh. если если говорить о питании то тут самое главное дефицит э, дефицит по употреблению пищи то есть ты должен питаться в дефицит э, ш, что это означает допустим если калорий в день ты потребляешь 2000 то сжигать ты должен две с половиной тысячи и все и отсюда это питание uh -huh. Далее мы переходим к сну. Спать ты должен, опять же, 7-8 часов в идеале. 7-8 часов для того, чтобы вырабатывался гормон роста, и, который помогает сжигать жир и наращивать мышцы. Угу. То есть, если у тебя нишка подрезана, то… Да, опять же, ничего не получится. Угу. И последнее – это ты, ты должен заниматься фитнесом. Опять же, хотя бы минимум отжимания, приседания. Uh -huh. И пробежки, поддерживать мышцы в тонусе, для того, чтобы терять не полностью вес, а оставлять мышцы и терять жир. Uh -huh. И последнее, это три. И так. последнее черта это постоянство. Потому что если не будет постоянства mm -hmm. в этих трех, то стол не будет стоять. Поэтому постоянство так. в сон, тренировки, питание, дефицит по калориям и успех. Результат есть да. Бывает так, ну я по себе знаю, uh -huh. так, начинаешь процесс. І результатів, нібито зразу таких немає, і вже все складно, набридло, нічого не вийде, упустилися руки. Коли можна побачити перший результат, і, і скільки часу треба тренуватися, правильно харчуватися, щоб був результат, який я mm -hmm. результат найбільше мотивує. І коли люди починають щось робити, і там ну буквально там проходить місяць-два місяці, а результату не видно. Mm -hmm. um, Однозначно, що робити Согласен, здесь би я тілювався. А п'ять же ти підходиш, то єсти починаєш ходіть. Ты вообще села на диету, то ты хочешь завтра результат? Но... Я, я съела меньше уже, да, думаю, все завтра зеркало. должно быть все красиво. Но, к сожалению, если если ты питался пять лет неправильно и угу. потом ты питался одну неделю правильно, ничего не произойдет. Так же самое, если ты 5 лет питался неправильно и потом неделя у тебя была, день рождения, все такое, все равно ты, ты не наберешь вес. И это нужно понимать и подходить к этому вопросу с долгосрочной перспективе. Долгосрочная перспектива в плане похудения. Но в короткой перспективе, в плане каждого дня. То есть ты должен получать удовольствие от того, что ты все сделал правильно сегодня. Да. А не бежать, ставиться на весы и смотреть, как, как там, как там, уходят ли килограммы. И также ориентироваться, что один килограмм жира – это 7 тысяч спальных калорий. Угу. То есть отсюда вам мы можем понимать, что если мы питаемся в дефицит на, на, на 500 калорий, да, то получается нам нужно по таких 500… Так. Набрать 7500 для того, чтобы спалить 1 килограмм жира. Угу. И то есть, если мы это переведем в дни, то это в среднем 15 дней для того, чтобы спалить 1 килограмм жира. Если в дефицит по 500. Соответственно, угу. за месяц по здоровому расписанию, если мы там не накидываемся полностью в дефицит и не теряем все вместе, 2 килограмма жира будет уходить. Но изначально, если ты садишься на, на диету, да, изначально ты можешь видеть, стал, стал на весы там спустя 2-3 дня, когда урезал углеводы, и ты видишь минус 2 килограмма так, и думаешь, в чем так. дело. Дело в том, что уходит вода из мышц. Это жир. Да, это вообще. еще не жир. Однозначно, выходит вода из мышц, которая привыкла набираться, из счет того, что ты ешь много углеводов, углеводов, сладкого, фруктами накидываешься, бананы и... Соответственно, вначале может уйти килограмма 2, и так, но ты должен понимать, да, <сих> что если ты опять вернешься, то эти 2 килограмма вернутся опять же за те же 2-3 дня. <сих> Поэтому 2 килограмма ориентируйся, постоянный дефицит, 2 килограмма в месяц. И так, за, ты кажется, 2 килограмма в месяц, так мало. Но если ты 2-2-2-2-2, спустя 6 месяцев, это минус 12 килограмм. Ну так, и ты это, результат. Однозначно. это результат. Часто женки начинают худнуть за тиждень до отпуска, mm -hmm. до купального да, сезона, да, э, да. седают на достаточно строгую диету, вообще ничего не едят, кефир и яблоко. Вообще, как ты ставишься? Что ты можешь сказать про такие строгие диеты? Какие последствия могут быть? Да, последствия у подобной диеты, когда ты вначале питался, питался, думаешь, все, урезаю все полностью, так. ем одни яблоки и кефир. Ты урезаешь свое питание полностью. Полностью, то есть там до... 300 калорий, 400 калорий из необходимых тебе 1500 для mm. похудения, для, для правильного похудения. Да. И организм выходит в мод выживания. И мне нужно все сдерживать. Мне нужно сейчас все держать себе, все держать себе. И ты начинаешь так питаться и начинает уходить он начинает использовать мышцы, у тебя все идет. Все в организме происходит неправильно. Да. Хотя ты думаешь, вроде бы килограмм Стресс, ну, Однозначно, большой стресс. И потом, когда ты начинаешь есть углеводы и вообще начинаешь нормально питаться, они понимают: наконец-таки, наконец-таки, еда, поступает. И, Теперь на будущее, чтобы Запасы опять нам реально не, не голодать, нужно запасти <laughs> все это. И он начинает перегонять все это в жир и И можно больше в чтобы зоне. Однозначно. Диеты, однозначно. Вот почему мы смотрим такие истории: что я посидел на диете и набрала еще больше так. диеты, это все не работает. Так. Так, ну а то це, так. як ти сказав, це все ж таки має бути комплекс. Але я хотів запитати про спорт чи uh -huh. обов'язково займатися спортом, тому що uh -huh. ну дехто досягає цього просто за рахунок збалансованості. Так, харчування. І, можливо, дефіцит влаштувати собі не спортом, а просто їсти да. менше ніж питання. тоді раніше. Так Согласен. Отличний вопрос. І є такі варіант. І багато мені теж на, на каналі в коментарях пишуть обов'язково тренуватися. І здесь діло в тому, що ми хочемо не просто похудіти. Потому угу. что если мы просто похудеем, то мы потеряем и жир, и мышцы. Мы просто снизим вес тела. Но мы хотим снизить процент подкожного жира, то есть убрать жир и оставить либо набрать мышцы для того, чтобы оставаться в тонусе, оставаться сильными и способными к физической угу. активности. И для тут нам помогают тренировки. Если мы просто не будем тренироваться, а питаться в дефицит, у нас будет уходить все вместе. И жир, и мышцы. Это не то, что мы хотим. Мы хотим убрать жир, оставить мышцы. Поэтому во время дефицита калорий похудения тренировки обязательны. Угу. Ну які б ти тренування радив обрати, наприклад, для новачків, які ще ніколи спортом не займалися, а хочуть схуднути, їм краще кардіо вибирати чи силові вправи. і 200 разів на день вони не відіжмуться від. Да. Да. Однозначно, здесь бы я выбирал опять же не стоит слишком слишком придумывать себе 30 тысяч разных упражнений потому что зачастую самая большая проблема это много информации ты запутался и ничего так, не делаешь да кто просто берет, купляя ну все я начинаю буду заниматься я на рик абонемент в да, зал да, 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 да. спортзал и два раза сходил, и все, и, и все а за рик заплатил Однозначно, это это мои любимые ребята новый Новый год приходишь все забито все качаются приходишь в феврале все нормально все знакомые лица отлично тренироваться и здесь бы по упражнениям я выбирал для, для парней это отжимания, отжимания от пола. Опять же, можно сейчас списи можно прописать в интернете, буквально в Ютубе упражнения со своим весом mm -hmm. и все тебе покажут список упражнений. Начинаю выполнять для девчонок то же самое. Существует море Ютуба, море упражнений, море информации. Дома все, можно, ведь э, конечно. Не знаете туда головная мотивация, потому что купить абонемент в спортзал цены не каждый выкид. А знаешь, что дома дороже? Да. Тренироваться дома это означает тренироваться легко. Так. Люба, ти можеш в залі тренуватися легко. Сама наскільки ти викладаєшся, наскільки так. ти готовий ту вкладати. Зато слушне мучить, от ти наш так я на засуди. <laughs> yeah. І форку можна з'їсти. <laughs> а да, це вискаво, на рахунок кардіо. Бо досить часто коли люди хочуть схуднути, починають бігати, бігати, бігати. Дійсно кардіо допомагає. А карді карді <laughs> Опять же, да, якщо якщо ми хочемо Если мы говорим о похудении, mm -hmm. то, допустим, утренняя пробежка, да, она поможет нам спалить какое-то количество калорий. Допустим, там 300-400, 45 минут часовая пробежка нам спалит. Но здесь проблема в том, что это временный калорий. То есть мы их спалили и все. Наша цель набирать мышцы, потому что чем больше у тебя мышц, тем больше твой организм потребляет калорий. На физическую активность mm -hmm. То есть человек, у которого мышц, допустим, чистых мышц 40 кг И человек, у которого чистых мышц 70 кг mm -hmm. Если они э, про пробегут одинаковую дистанцию То тот, у кого 70 кг, спарит намного больше калорий mm -hmm. Чем тот, у кого 40 кг Поэтому так. твоя цель набирать мышцы Все-таки строить мышцы и избавляться от жира Но однозначно пробежки с утра будут не лишними Потому что поддерживать организм в тонусе, да в тонусе так. И также сердце, сердечная система в тонусе А от твоя думка особиста, коли краще бігати, зранку чи ввечері? Ну, тому що я знаю, що uh -huh. по-різному люди вибирають. Комусь зручніше ввечері бігати, комусь зручніше хтось uh -huh. зранку. Хтось бігає на голодний шлунок і вважає, що це краще. Хтось да. Yeah. може Лічне поїсти. моє мнення, і я уверен, воно правильне, то, що бігати на утром на голодний шлунок – це оптимально і для похудіння, і взагалі для того, щоб отримати заряд на весь день. Uh -huh. Тому що, коли ти проснувся, твій інсулін в крові внизу, И это тебе позволяет выходить на тренировку и сразу же переходить к жиру, к жировым отложениям. Потому что для того, чтобы организм перешел к спаливанию жиру, жира, тебе нужно опустить инсулин в крови внизу. А для этого, если ты выходишь вечером после еды, инсулин вверху, потому что это сахар в крови, так. углеводы, которые ты ел. и угу. нужно так. вначале спалить в 30 минут этот инсулин то есть не инсулин, а сахар в крови. И потом, когда инсулин опускается в соответствии с этим, он переходит к жиру. А с утра угу. инсулин внизу, гормон роста вверху, ты вышел, пробежка, все идет из жира. ты Заряжено возвращаєшся mm -hmm. і йдеш таке mm -hmm. день. Дякую. <laughs> <laughs> У мене наступне запитання. Можна навіть в інтернеті побачити такі картинки і, взагалі, в житті дві жінки. У mm -hmm. них однакові параметри. Ріст, вага однакова, наприклад, 55 кілограм, mm -hmm. але одна виглядає підтягнутою, а інша не дуже. В чому справа? Що ти можеш сказати про якість тіла? Mm -hmm. Орієнтуватися на вагу чи на що? Отличний питання. І здесь, здесь, опять же, я б смотрел на то. Как, как распределяется этот вес на мышцы и на жир. Uh -huh. То есть, если это так и есть, один человек может весить 70 килограмм, и кто-то мне пишет, Игорь, я вешу 70 килограмм, но не выгляжу так, как ты. И проблема в том, что у него просто подкожный жир. Подкожный жир, и тот человек, который весит 70, но у него 30% подкожного жира, и допустим я, кто весит, к примеру, 70, хотя я вешу 78, 70, но у него процентный подкожного жира 12. Так. то соответственно я буду выглядеть намного лучше, потому что это одни мышцы, uh -huh. а там жир, который висит на боках, поэтому не стоит слишком ориентироваться, зацикливаться на весах, лучше ориентироваться на том, как ты выглядишь, uh -huh. и опять же весы могут стоять на, на месте, но ты можешь видеть изменения, талия становится так уже, да, свирь, можно точно, опять результат. же, два размера, три размера ушло, uh -huh. Uh -huh. однозначно. Какие существуют мифы про схуднение? Можливо, ты можешь перелечить, Потому что в интернете можно начитаться mm -hmm. чего угодно. Сто процентов. Мой любимый миф. Мой любимый миф это то, что качая пресс ты... кубики появятся кубики на кубики, ты избавишься от жира и вообще лучшая трюмка для того, чтобы похудеть и качать пресс. Потому что для, для того, чтобы похудеть, качая пресс Тебе нужно целый день сутками, сутками качать пресс. Потому что потребление калорий во время выполнения этого упражнения просто минимальное. Угу. Опять же, стоит забыть про тренировки на пресс для похудения. Ты должен качать пресс для того, чтобы поддерживать мышцы пресса в форме. Так же, как ты должен качать все остальное. Угу. Но для похудения опять же, сон, тренировки, дефицит по калориям. І постоянства, і дійсно, для того, щоб прес проявився, який є, треба mm -hmm. скинути спочатку по своїй речі побігати <laughs> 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 зранку, як мінімум. А потім вже yeah. yeah. ну що ж Ігоре, дуже дякуємо тобі. Дійсно, я розумію, що багато ще можна <laughs> багато. чого, <laughs> чого <laughs> говорити про це, про це питання, і я думаю, що кого це цікавить, можна зайти до тебе в Ютубі, побачити багато чого. Дуже дякуємо тобі. Бажаємо успіху. в Зранку для нас, для наших глядачів. Дякуємо. Друзі, я хочу сказати що ми сьогодні говорили про те, як правильно схуднути з нами був фітнес-відеоблогер Ігор Войтенко. Ми сподіваємося, ми вас надихнули на цю справу. До літа ще зовсім небагато залишилося. У нас зараз невеличка пауза, потім ми знову з вами.